Потому что я думаю, что в такой ситуации может оказаться любой город Украины, и я думаю, что абсолютно нормально, если мы подставили Львову плечо в этой ситуации. Я вам скажу, что ну возит, оплачивает перевозки Львов, оплачивает перевозки Львов, и Львов сейчас ведет переговоры с Запорожьем о приеме мусора объемов, которые дает Львов, а это примерно 600 тонн, а, Житомир может принять дополнительно в день там, 50 тонн, 60 тонн, а Львову необходимо 600 тонн. Они ведут переговоры с Запорожьей, с другими городами по вывозу мусора. <Kleiner> Вопрос быстро не решается, но а, разговоры, ну, переговоры мы ведем. У нас уже есть ряд заходов. У нас сейчас работает на полигоне дегазация раз, то есть мы